А в Алании сегодня идет дождь. И очень гремит. Гроза. Не знаю, видно или нет. Ну, припустил хорошо. Надеюсь, вам видно. Ну, слышно это точно. А вон там вдалеке возвращается корабль. Дождь он переждал в море. Теперь старается вернуться обратно. Гроза была очень сильная. Его даже не качает. Я думаю, что все хорошо. Нет. Стали руки в боки. Самодельный шоколад. Какой-то такой интересный, красивый. Столько вид конфет. И вот там еще целый ряд.